В 1996 году в Израиле была разработана или началась разработка совершенно новой уникальной линейки системы Денова. Ученые прекрасно предлагают компоненты вот такой масляной композиции, которая, на мой взгляд, обладает просто уникальным действием. Я думаю, что, наверное, много-много лет трудились над составом вот этого масла, которое обладает не только местным действием, но, во-первых, и резорбтивные действия. Это и мощный антисептик, и антиоксидант, и иммуномодулятор. И самое основное, на мой взгляд, что вот эта масляная композиция, она имеет запах. Поэтому, помните, есть такой раздел в медицине, который называется ароматерапия. Поэтому пациенты, которые, например, пользуются, вот в нашей клинике мы опробировали уже достаточно много орал-биокомплекса, надо сказать о том, что наши больные стали более спокойнее, более уравновешеннее. То есть вот именно за счет, очевидно, вот такого ароматерапевтического эффекта. Посмотрите, значит, масла здесь очень хитро очищенные. Я думаю, что здесь, вот как разработчики говорили о том, что масла очищались в Германии, если я не ошибаюсь, да, то есть очень тонкие, рафинированные и, я бы сказал, удаленные вот даже аллергены, поэтому крайне редко на Денову выявляется аллергия, потому что вот эти масла очень хорошо обработаны. Поэтому, безусловно, вот это орал-биокомплекс применяется не только для лечения и профилактики заболеваний пародонта, но и для лечения кариеса. То есть очень сильный такой антисептик, и не случайно в инструкции вы прочитаете, что достаточно 1 или 2 капли для того, чтобы проводить профессиональную гигиену, потому что этой композицией можно работать как в условиях поликлиники, так и в домашних условиях. Что сделали ученые, которые разработали? Да ничего, они просто взяли у природы. Помните выражение? Если что-то хочешь знать, вернись к природе. Поэтому есть вот именно иловый пилоид, который сам по себе просто уникален. Ну, во-первых, частица 45 микрон. Во-вторых, вот там именно были архибактерии. Это самые первые вещества, первые, как бы сказать, органическое, одноклеточное вещество, которое создал Бог. Не случайно мы ездим в Израиль поклоняться, да, те, кто верующие. Европа в свое время не признавала фитопрепараты. Мы угробили несколько поколений антибиотиками. Мы угробили несколько поколений антибиотиками и гормонами. В Америке имеется талидомидовый музей, талидомидовые уроды, 10 тысяч населения общества. Поэтому сейчас мы начинаем возвращаться к фитонцидам. Очищение идет. Как бы зуб возвращается к первоначальному цвету, что нам дала природа. То есть убирается налет, убираются вот эти ингредиенты кофе, чая, там, табака, курения и так далее, и так далее. Вот по нашим данным, я могу вам сказать, что 12 пациентов отметили, что после применения орал-биокомплекса у них нормализовался сон. У некоторых, у 2 пациентов исчезли такие симптомы, как симптом кошмарных снов. С чем это связано? Мы были удивлены. Оказывается, потом пришлось мне рыться по литературе ароматерапия. То есть то, что есть в этих маслах, они являются, очень хорошо восстанавливают вот это сочетание дофаминовой системы. Поэтому многие психологи, психиатры. По литературным данным есть очень интересное наблюдение, что орал-биокомплекс даже восстанавливает потенцию мужчин. То есть это тоже эффект ароматерапии. Когда же мы можем применять орал-биокомплекс? Конечно, это гингивит. Конечно, это и пародонтит. И особенно важно, коллеги, я хочу сказать, вообще у нас в мире чудовищная проблема, особенно в России. У нас нет реабилитации. Так получилось. Понимаете, даже министерство в свое время выделяли деньги на реабилитацию, но из них построили фитнес-клубы, ночные клубы, бассейны и прочее, прочее. Поэтому, когда идет рецессия десны, когда идет пародонтоз, да, то мы можем тоже применить вот эти орал-биокомплекс. Можем применять орал-биокомплекс, который очень-очень интересен, перспективен. И многие стоматологи, которые его пользовались, они дали очень высокую оценку. Прекрасный эффект, дезодорирующий, обезболивающий, гемостатический эффект. Поэтому я считаю, что это вот какое-то революционное. Я не люблю, я не сторонник читать ангажированные семинары. Но вот что касается орал-биокомплекса, я первый раз в своей жизни
сделал такое исключение, как бы продукт интересен, достоин. Я думаю, что если он будет на нашем рынке, то это будет, конечно же, очень-очень хорошо. То есть нам микробиология дает 0. Мы сеем пациента, у него койки, стафилококки, грибы рода кандида, лептотрикс, 5-10, назначаем полоскание 2-3 раза в день вот этим маслом, плюс еще вот эта соль очень хорошо нам нравится. Потом сеем больного, и микробиология нам дает 0. Поэтому, кто нам поверит? Поэтому мы сейчас решили повторить это на ПЦР-диагностике, на более тонком исследовании. Но то, что такой мощный противовирусный, противомикробный потенциал, мы даже удивились, представляете? То есть интересный продукт. Интересный, я думаю, что если, конечно, он действительно будет у нас на рынке, это будет как очень хорошая такая вот альтернатива и суплементарное лечение, и в лечении, и в реабилитации. Это очень важный продукт. Так что хочется низко поклониться разработчикам этого продукта. Это действительно долгие-долгие годы. Почему больные с псориазом, с артритами едут туда, а не на другое море, и там хороший эффект получают? Вот, наверное, действительно надо брать из природы вот эти лекарственные препараты, поэтому разработчикам низкий поклон от российских стоматологов. И если на нашем рынке это будет, то это будет очень прекрасно, и мы будем очень благодарны. Я вам желаю здоровья, я вам желаю счастья, благополучия. Вот, благодарю Марка за то, что вот он к нам приехал. Это очень важно и ценно для нас. И я думаю, что скоро мы, наверное, будем без работы, если у нас такие продукты будут появляться все больше и больше. Спасибо вам.